И всем привет! Меня зовут Алена, вы на канале Алена Котик. И сегодня у меня такая маленькая страшноватая атмосфера. Горят свечки, у меня в руках тыква. Как, как вы думаете, что же это могло значить? Хэллоуин! Вот я вам что отвечу. Сегодня у меня будет маленькое такое тематическое видео. Оно будет не, на, не о майкапе на Хэллоуин. Оно будет не о каких-то там, как тыкву вырезать. Не о том... Как же мне что-то сделать? Оно будет о том... Оно будет от моих распокупочках из фикс-прайса! И да, говорить с буду потише. В начале видео проорались. Хватит. И я маленько с вами хочу посмеяться. Сейчас здесь было такое. Вообще капец. Я взяла свечку. Вот здесь даже осталось еще. Просто я начала на нее дуть. Дула, дула. И верхний, верхняя пленка, ну, там, получается, вся свечка растаяла. То есть, растопилась весь воск. Он уже, он уже засох. И, получается, маленькая вот под пленочкой я на нее дула, пленочка начала застывать. И первая пленочка я сильно раздула, и там маленькая дырочка образовалась. А потом там начало, ну, воздух зашел под пленку, и она сдулась. И понимаете, что произошло потом? Я начала дуть, мне стало смешно, мне посмеялась и начала сильнее дуть. И что вы думаете, у меня сейчас весь стол в воске. И самое смешное, что я когда дула, мне вот сюда все попало в лицо, весь этот воск. Я была не одна а с Соней, и Соня сидит такая лупенькая, по головке меня гладит, не больно тебе. Это вообще <жес> жесть была. Так, ну все, маленько посмелись, теперь нужно настроиться на такую траурную атмосферу и начать наше видео. Первая моя покупка это декоративные скотчи. Вот такие вот крутые, блестящие декоративные скотчи. Следующая моя, моя покупочка это вот такой вот корректор. Сиреневого цвета. Лент. Он как лент, лента идет. Следующая покупка. Кисточки. Здесь идет две белки и три щетины, то есть козы. Затем идут апупенские мелкие. Как они? Перламутровые. Вот. Видно? Да. Здесь шесть штук. И Сами мелкие, вот. Как вам показать-то? На фоне мне там играет тихо-тихо музыка. Она будет все время разная, разных жанров. Вот так вот. И она не травмная, всё, совсем не травмная. Вот такой вот. <клёх> такие вот свечки. Ой, такие свечки, восковые мелкие, перламутровые, так, где бумажка? Вот. Вот, видно? Они рисуют перламутром. Так, маленько отблескивают, видите? Вот. В этом весь перламутр их и заключается. Следующая моя покупка, это как раз такие свечки. Но они не простые, они, саромати... они ароматизированные с запахом лимона. Кстати, они сейчас на столе зажжены, и они офигенско пахнут. Это очень круто круто, мне ее крутить нравится. Так, все, дальше. Ой, дальше вообще офигенско пойдет. Ай, смотрите, это камушки. Они светятся в темноте, понимаете? Вот они. Простите, это было похоже на смех Баба и на кашель Алены. Да. Ну вот, видите, камушки, они светятся в темноте. Сейчас это не видно. Но они такие зелененькие. О, это было по плану, ясно. Видите, камушки, они светятся в темноте. Итак, следующая моя покупка. Без жертв не обойдется. Эта жертва прозвучит два раза. Все, прозвучало. Это вот такие офигенские картины. Они опупенские. Я сейчас вам покажу их. Так. Первые две. Тыкву отставим. И да, мне на заднем фоне смех, увы, простите, этого было не избежать. Так, вот эти картины. И вот они картинки. Так, стойте. Я их складываю. И сейчас кое-что произойдет. И вот, это были мои картины. И сейчас я вам хочу показать, знаете что? Самое крутое, что есть. Не то, что, что есть, а то, что я купила. Берем тыкву. Это череп? Да, это череп. Но не простой череп. Мне кажется, некоторые уже догадались. Это лизун. Практически за звуки просто я его вытаскиваю. Тихо, тихо, тихо. Это слизь. Слизь под названием лизун. Она захват... Он захватывает любой предмет. Если захочет, он может захватить все, что угодно. Посмотрите на это. Это мерзкая слизь, которая мешает мешает, мешает и все, и самое главное, она прилипает ко всему и не отлипает, плохая же, же. Она, она, это пыли очиститель. У меня он за, у меня он собрал всю мою грязь моего стола. Это было вообще капец. Так, давайте-ка сделаем себе масочку. А что, уберем волосики? Сделаем маску на Хэллоуин. Отлепляем кусочек нашей слизи и налепляем. ты блин, слишком мало взяла. Так, ладно, показалось. Что же звуки? Блин, знаете, как-то стрёмно сидеть в темноте. Капец. Ладно. Ой, это моя фантазия все бурная. Так. Нацепим на лицо. Будем обращать внимание. Упала. Да мы вышли. Будем так от, на это отзываться. Фу, блин, она у нее упала. О, давайте подожгем. Не потушь, я не хочу, чтобы не тушилась свечка тут. Так, а давайте обмакнем в воск. Вау, это круто, это реально круто. Спусти, не надо, не надо, не надо. Ой, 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 ой. Так, это пошло все не по плану. И хорошо. На этом я, наверное, свое видео окончу, но... Так, давайте посмотрим, что, про что я еще не рассказала. Мне еще одна свечка осталась. Ау! Больно, я обожглась. У меня весь стол в жиже. Тыква. Вот тыковка. Вот Светечка одна. И всем спасибо за просмотр. С вами была я, Алена. Подписывайтесь на канал. Ставьте пальчики вверх. Они будут внизу. Ссылочка <coughs> на интернет-магазин Фикс я, наверное, оставлю в описании. Не наверное, а оставлю. И в общем, что я хотела вам этим сказать. Спасибо за то, что вы посмотрели меня оценили мое видео лайком или же дизлайком. И спасибо вам.